собака. Кто не знает, это моя сестра Вика. Она уже снималась в ролике «Космопарк». Кто не видел, то смотрите. Так, что тут нужно с этой собакой делать? Надо брать косточки и ложить в рот, чтобы она не проснулась. А если проснется? То она зарычит. Это она так храпит? Да. Давай. А с вами можно? Да, конечно. Надо аккуратно брать. Так, теперь я. Теперь я. Ну, давай. Фу, чуть не проснулась. Ты теперь. Я не знаю, как вот это нет. Ай! Какая злая, а? Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и смотрите видео. И также нажимайте на колокольчик.